Всем привет! Меня зовут Татьяна. Добро пожаловать на мой канал. Сегодня мы в видео с вами свяжем вот такую верхушку тапочка. Как связать подошву и обвязку, все это у меня есть в предыдущих видео. Для этого нам понадобится трикотажная пряжа. Ее нужно подтянуть. Крючок. Я вяжу крючком 4-5 миллиметров верхушку. Вот, крючок потоньше прятать кончики, ножницы и несколько маркеров. Приступаем. От конца нити отступаем сантиметров 30. Мы потом за эту нить будем пришивать верхушку к подошве, к нашей обвязке уже. Отступаем, накидываем на пальчики, переворачиваем и делаем первую петлю. Ее мы не считаем, мы ее потом развяжем. И набираем 14 петель. Я начинаю вязать с носочной части. Кто-то начинает вязать, наоборот, вот с этой верхушки. Я почему-то привыкла вязать с носочной части. Я свяжу первый ряд, второй свяжу и начинаю примерять на ножку. Например, если вы вяжете себе, чтобы она по объему была как бы нормально. Можно набрать 13 петель, чтобы было здесь поменьше было, вот ширина вот здесь поменьше была. Вот. Все зависит от вязшей плотности вязания, у всех она разная, поэтому верхушки также могут получиться разными. Я набираю 14 петель. Так, первую не считаем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15 мы делаем петлю подъема. Набрали, переворачиваем косичкой вниз, и вот в эту нашу первую перемычку начинаем вязать столбики без накида. 1. У нас в этом ряду должно быть 14 столбиков. 1, 2. Обязательно считайте, чтобы у вас получилось 14. 3, 4, 5, 6. Я слишком туго не вяжу, ну такая средняя плотность вязания у меня. У всех, конечно, она будет разная плотность вязания. Подстроитесь под свою. Ой, не попаду. Так, 12, 13 и 14. Последняя наша петелька. Вот эту мы уже не трогаем. Делаем петлю подъема, то есть после каждого ряда мы будем делать петлю подъема. Сделали. Переходим к второму ряду. Второй ряд у нас вяжется просто столбики без накида. Вот сразу в эту петлю. У нас их здесь также будет 14. Можете также на всякий случай пересчитать, но здесь уже невозможно пропустить петельку, потому что они идут одна за другой. Вот так же их должно получиться 14. Сейчас я довяжу до конца ряда и покажу вам там, как наша последняя петелька прячется. Вот 13 вот эта петелька. И вот это наш последний 14. Она прям вот ложится у нас здесь, переворачивается, особенно в следующих столбиках, когда мы будем делать прибавку, она прям будет туда переворачиваться. Вот ее надо обязательно провязывать. 14. Также делаем петлю подъема. Далее в следующем, третьем ряду у нас будут прибавки в начале и в конце ряда. То есть в одну петлю мы провязываем прибавку в первую. 1, сюда же 2. Далее мы вяжем без прибавок до предпоследней петли. Вяжем без прибавок.
Здесь уже можно как бы петли, я уже не считаю их. Связала почти до конца. Так, вот последнюю петельку провязываю. Вот у меня осталась последняя петелька, вот она, в нее мы делаем прибавку. Одна. И в эту же петлю еще одна. Все, сделали прибавку, делаем также петлю подъема. Переворачиваемся, переходим к нашему четвертому ряду. Четвертый ряд вяжется просто столбики без накида. Просто в самую первую петлю начинаете и вяжете столбики без накида. Ставьте на паузу, вяжите самостоятельно, в конце ряда с вами встретимся. Я довязала почти до конца ряда. Вот у меня осталась последняя петелька. Видите, прям вот она ложится, переворачивается. Вот, то есть надо в нее зайти и связать ее, чтобы у нас вот этот край вот ровненько все здесь было. Делаем петлю подъема. Дальше у нас начинается пятый ряд. В пятом ряду, то есть здесь может быть два варианта. Я вот вам связала показать. Вот такую мы будем вязать. Сейчас вот разбираю я вот такой вариант. То есть она идет, дальше идут прибавки, столбики без накида. То есть она идет вот как-то повыше, вот здесь идут вот они, ряд повыше, и она вот такая здесь вогнутая получается. Вот. Либо вы можете связать просто столбиками, прибавки столбиками. Она получится, тогда у вас здесь ровный край получается. То есть может быть и такой вариант, и такой вариант. Какой вам больше нравится? Вы попробуйте и так, и решите для себя. Мы с вами вяжем вот такой вогнутый вариант. Так, для этого мы делаем вот наша первая петля. В первую петлю мы вяжем столбик с накидом. Кто хочет другой вариант, вяжет просто столбик. То есть у вас пятый ряд получится, вы просто также столбиками вяжете. Так, а мы с вами делаем первую петлю столбик с накидом. Столбик с накидом сделали. Следующая петля идет полустолбик. Полустолбик. И теперь мы с вами переходим плавно на столбики. Чтобы здесь вот переход был не такой резкий, вяжется полустолбик и плавненько переходим на столбики. Теперь до конца ряда, до последних двух петель, мы с вами вяжем столбики без накида. У последних двух петель с вами встретимся. Я довязала до последних двух петель. Вот они, вот одна, две. В первую петлю мы делаем полустолбик. Провязали. И в последнюю петлю мы делаем столбик с накидом. Провязали. Делаем петлю подъема и разворачиваемся. Следующий, шестой ряд, у нас будут прибавки. В первую петлю мы вяжем 2 столбика с накидом. Кто вяжет прямую верхушку, тот будет вязать 2 столбика без накида. Ну, надеюсь, вы поняли все это, весь этот процесс вязания. Так, мы с вами вяжем 2 столбика в одну петлю с накидом. 1 столбик. Второй столбик в эту же петлю. Связали. Следующий у нас идет столбик с накидом. Столбик с накидом. Следующий идет полустолбик, чтобы нам опять с вами плавненько перейти, через все 3 проводим, на просто столбики. Дальше мы вяжем столбики без накида до последних 3 петель. Давайте я уж не буду ставить на паузу, провяжу с вами вместе. Так, сейчас осталось еще несколько петелек нам. Так, ага, последняя петля. Вот у нас 3 петли. 1, 2, 3. Вот эта последняя, она, видите, прям ложится, переворачивается. 3 петли. В эту петлю мы вяжем полустолбик. Полустолбик. Далее в следующую петлю вяжем столбик с накидом. Сделали столбик с накидом. А в последнюю петлю делаем прибавку, как и в начале ряда. Девочки, ниточку не забывайте подтягивать.
чтобы верхушка у нас получилась такая более потоньше. Так, 2 столбика сюда надо с накидом. Так, 1 и второй. Второй. Петля подъема сделали, перевернули. Видите, он какой-то получается вот вогнутый. Здесь с краев повыше получается. Вот. Следующий 7-й ряд вяжется точно так же, как 6-й. Тоже с первой петли мы начинаем делать прибавку. Ой, с накидом, 2 столбика с накидом. Так, 1, второй. Второй. Дальше идет у нас столбик с накидом. Столбик. И дальше идет полустолбик. Полустолбик. Все. Дальше у нас также до последних 3 петель, да что-то, идут столбики. Обычные столбики. Давайте я тоже с вами провяжу. Обычные столбики у нас идут в каждую петельку. Так, ниточку подтянем. Так, последняя петля. И идут у нас, первый идет полустолбик, полустолбик. Сейчас я ниточку подтяну. Полустолбик. Дальше идет столбик с накидом. Столбик с накидом. И дальше идет 2 столбика. Вот в эту последнюю петлю, которая у нас легла и от нас прячется. 2 столбика с накидом. Связали. Делаем петлю подъема и переходим на наш 8-й ряд. 8-й ряд у нас вяжется просто столбики без накида. То есть обычные столбики. Начинаем с первой петли. И до конца ряда вяжем обычные столбики. Встретимся в конце ряда. Я довязала почти до конца ряда. Вот она, последняя петля. Видите, совсем легла здесь. Ее мы провязываем столбиком тоже. Делаем так. Теперь, кому достаточно такой вот высоты верхушки, тот может на этом закончить. Вот у кого, например, там размер 36, 35, маленькие размерчики. То есть она как раз на наш размерчик маленький подойдет. Кому нужна повыше, побольше верхушка вот эта, тот продолжает вязать дальше еще один ряд. Либо несколько рядов. Это уже на ваше усмотрение. Так, делаем петлю подъема, разворачиваемся. Я вяжу, у меня 37 где-то размер. Я вяжу еще 9 ряд. 9 ряд точно вяжется точно так же, как и 8. То есть мы с первой петли начинаем вязать просто столбики без накида. Вот, вяжите так до конца ряда, ставьте на паузу, там с вами встретимся. Я довязала до конца ряда. Вот последняя петелечка. Все, на этом я закончу. Кто хочет больше верхушку, можете 10 ряд провязать, и у вас как раз ниточка останется вот здесь. То есть нам ниточка нужна с этой стороны и с этой стороны, мы ей пришивать будем. Вот, мне достаточно 9 рядов. Вот, я отрезаю ниточку, но оставляю ее длиной, чтобы мы могли ее протянуть на ту сторону. Еще вот здесь оставалось пришить. Вот примерно такой. Вот. Вытягиваем. Вот здесь у меня получилась цепочка из 20 петель, косичка. Можете пересчитать у себя. Если у вас все получилось так же, значит вы нигде здесь не ошиблись, ничего не потеряли. Петельки. Вот 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 косичек у меня получилось. Так, теперь. Вот это вот у меня будет изнанка. Потому что мне больше нравится, когда на лице вот так вот, такой вот здесь вот, ну, ободочек. Как-то мне красивее кажется так. Кто
Кто хочет оставить вот эту косичку на лице, пожалуйста, оставляйте эту. Это у меня будет изнанка. Значит, мы должны вот эту ниточку протянуть вот здесь вот на эту сторону. То есть мы берем, вот так вот прячем, под косичку прям засовываем, протянули. И теперь вот в эти перемычки мы просто ее до конца в каждую перемычку протягиваем. То есть вот под каждую перемычку мы просто ее протягиваем. Вот видите, просто я ее протягиваю. Протягивайте до конца ряда, в конце ряда встретимся. Я протянула до конца ряда. Вот она у меня ниточка. Вот теперь я вот эту ниточку вывожу вот в эту перемычку. То есть вот после косички у нас вот здесь вот такая перемычка. Вот. И в нее я вот эту ниточку прям беру и вывожу вот сюда. Вот, все, у нас она вот с этой стороны ниточка. И эта ниточка идет с этой стороны. Вот этот узелочек мы прям развяжем с вами. Вот. Развязали и затянули. Никуда ничего не распустится. Так, все, вот такая у нас верхушка получилась. Вот видите, чуть-чуть такой выгнутый край. А если бы вы вязали просто столбики обычные, вот у вас получилась такая вот ровная верхушка. Ну, то есть разница такая небольшая есть. И здесь я, кстати, провязала 10 рядов. Видите, она пошире получается, побольше. Вот, а вот это поменьше как бы. Так что здесь все на ваше усмотрение, как вам нравится, так и вяжи. Принцип вы поняли. Так, все, теперь мы, так, этот тапочек пока отложим. Берем нашу подошву готовую. Как связать нашу подошву, вы знаете, что видео есть у меня. Вы посмотрели, связали. Так, теперь нам нужно распределить маркеры. Вот смотрите, здесь вот у нас столбики, вот где мы прибавки делали. Вот одна прибавка, вторая прибавка, третья прибавка. Вот сюда мы ставим маркер. Ой, что-то не поставлю. Так, поставили маркер. Между маркерами у меня вот это вот расстояние обычно 13 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. И мы приходим вот на эту сторону. Чтобы вот у нас ровненькое было. Так, вот этот маркер я не туда чуть-чуть поставила, вот в эту его, по-моему. А, нет, правильно было. Правильно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14 ставим маркер. Поставили. Вот они должны быть вот у вас на одинаковом расстоянии, как бы. Вот после тоже здесь после 3 прибавок идет, ой, ушла, да? 1, 2, 3 идет маркер. И здесь тоже 1, 2, 3 идет маркер. Дальше вниз от маркеров я отступаю. Так, у нас здесь получается, ну вы берете здесь примерно вот так вот прикладываете, вот, чтобы мы потом пришивали. Я отступаю 11 петель. То есть 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. И ставлю маркер. У кого будет побольше, пошире подошва, тот может отступить 12 петель, либо 13. У кого размер тапочка больше, он отступит либо 12, либо 13, спустится ниже. У меня здесь размер небольшой, как бы я отступаю 11 петель. Так, с этой стороны тоже мы отступаем. Эту петлю мы считаем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Даже можете взять вот так вот 2 тапочка, когда вы делали, и все одинаково, чтобы на одинаковом расстоянии вот эти вот маркеры были. То есть вот так вот с этой стороны, ну и с этой. Вот вроде бы они должны быть на одинаковом уровне. Так, все. Теперь мы будем пришивать.
Берем нашу верхушечку. Так, вот это у нас лицо. Изнанку вот видно, мы уже здесь просовывали. Берем наш крючок, тоненький крючок берем. Кто-то пришивает вот такой иглой. Такой, мне не нравится иглой пришивать, что-то мне неудобно ей. Я пришиваю крючком. Так, вынимаем маркер. Заходим вот под эту косичку. То есть мы не сверху под нее заходим, вот под эту нижнюю косичку, а снизу. Вот, снизу мы зашли. Взяли вот эту ниточку нашу от подошвы и вот сюда ее вывели. Теперь, вот чтобы она с этой стороны была, вот вывели. Теперь нам нужно это закрепить будет. Мы еще вот сюда опускаем. То есть вот здесь опять в эту же, а нет, не в эту же, а мы в следующую уже зайдем. Вот в следующую петелечку. И вытащим через эту, вот сюда ее вытащим. Вот, вытащили. Далее опять идем. Закрепили мы, чтобы здесь посильнее закрепка была. В следующую петельку идем. Берем вот эту снизу, вот это должна пойти сверху вниз, то есть сверху вниз она ушла. Следующую берем вот эту петельку и вытягиваем ее сюда наверх. Вытянули, все подтягиваем. Дальше находим нашу следующую петельку. Вот под косичку берем, подтянули и здесь выходим вот в эту уже косичку. Подтянули. Вот. И так мы прошиваем с вами до маркера. Давайте под каждую косичку прошивайте. И в конце с вами у маркера встретимся. Ставьте на паузу, прошивайте. Я прошила почти до конца, дошла до маркера. Вот в последнюю петельку вставила я ниточку. Вынимаем маркер. И тоже вот под эту нижнюю часть косички снизу вверх вставили. Здесь нам тоже нужно немного закрепить. То есть мы берем и просовываем. Ну, можно под эту косичку протянуть. Вот, протянули. И можно вытащить прям вот здесь. Вот смотрите, в середину вот этой косички. Вот так вот можно вытащить ее. Вот сюда. И прям подтянуть под ту же всю. Вот. Вот эту ниточку заправлять легко. Мы ее берем вот на эту сторону. Вот здесь тоже вот по центру вот этих двух косичек вытаскиваем. Вытащили. И просто здесь вот мы ее вот в эти перемычки. Ну, здесь уже куда хотите запрячьте ее, через какие-то перемычки пропустите. Здесь все равно будет у нас ничего не видно. Пропустим ее вот через какие-то здесь перемычки. Просто ее закрепим. Можно куда-то сюда и уйти. То есть она уже у нас никуда не денется, эта ниточка. Подальше ее прям проведите. Все. И просто обрезаем ее, и все. Вот. Одну сторону мы с вами сделали. Теперь нам точно так же нужно прикрепить вторую сторону. То есть эту сторону мы начинали снизу, а вторую сторону мы начинаем сверху. Вот. Также вынимаем маркер этот. Так, не потерять бы петельку. Наверное, сначала надо просунуть, потом вытащить. А то можно так потерять. Вставляем снизу вверх. Так, протянули. Протянули. Дальше здесь опять чуть-чуть закрепим. Ставим вот сюда же, в эту почти петлю. Только чуть-чуть за какую-нибудь еще одну захватить ее надо. Так, сейчас мы ее захватим. Ну вот в эту вставим. Протянем. Потуже затянем. И вот в эту вторую
Вытянем уже тоже снизу вверх. То есть идет на косичке у нас снизу вверх. Ой, сверху. Да, снизу вверх. А здесь идет наоборот. Выходим мы вот в подошву сверху. Просовываем крючок. Так, следующую у нас, ну вот эту возьмем петельку. Можно вот эту взять. Короче, девочки, здесь прошивать нужно приспособиться. Все подтягивайте, не забывайте. В следующую теперь заходим. Протянули. И так прошиваем тоже до маркера. Здесь захватим. Протянули. И сюда. В следующую. То есть не пропускайте косички на подошве. Здесь можно вот в эту, наверное, просунуть. Затянули. Дальше, где у нас следующий идет. Все подтягивается, чтобы у нас крепко держалось. Так. Следующая косичка. Согласна, здесь прошивать это не очень-то легко. Я последнее время, если честно, так не прошиваю. Я привязываю косичкой. Но так как я вам здесь показала, как делать эту обвязку, то к этой готовой обвязке уже косичкой привязать нельзя. Так, здесь нам надо вот под эту косичку. Как-нибудь я вам выложу видео и покажу, как привязать вот эту верхушку вот нашей обвязкой. Там намного получается проще. Вот так, сюда надо было вставить. А здесь уж больно это пришивка мудреная. Мне она не очень как бы заходит. Так, в эту мы ее просунули. Теперь наша последняя петелька осталась. Вынимаем маркер. Так, сюда просовываем. И вот сюда в эту просовываем. Все, последнюю петельку сделали. Все подтягиваем. Здесь тоже еще разок закрепим. Еще раз сюда вытянем. Вот. А теперь можно опять сюда, куда мы с вами всегда прячем. В центр вот эту, в серединку косички. Прям вот эту ниточку вытягиваете. Так, где ты? Не тянешься почему? Вот, потянулась. Прям посильнее ее подтяните. Вытягивайте ее сюда. Вот. И теперь вот эту ниточку можно еще разок вот сюда протянуть, чтобы подальше уйти. А то неудобно. Вот сюда ее. И еще раз сюда. Только вот здесь старайтесь в центр вот этих вот двух косичек, чтобы не видно ее было. Все. Теперь мы можем ее немножко отрезать, чтобы немного протягивать был. И вот сюда перемычки вот в эти на подошве мы ее спрячем. Вот под каждую вот эту перемычку. Прям просунем ее. Вот. И все спрячем. Вот несколько раз туда просунули и спрятали, обрезали, пальчиком туда заправили. Все. Теперь нам осталось все это немного поутюжить, расправить. И вот такие у нас тапочки получились. Вот. Ой, ушла из-под камеры. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Будет много интересного. Всем пока, до новых встреч.